Это не раскрывал я раньше никому. Я знаю, что живет мальчишка где-то. И очень я завидую ему. Завидую тому, как он дерется. Я не был так бесхитростен и смел. Завидую тому, как он смеется. Я так смеяться в детстве не умел. Он был всегда, вечно будет в ссадинах и шишках. Я был всегда причесаннее, целей. Все эти места, что пропускал я в книжках, он не пропустит. Он и тут сильней. Он будет честен жесткой прямотой. Злу не прощая за его добро, и там, где я перо бросал, не стоит, он скажет «стоит» и возьмет перо. Он, если не развяжет, так разрубит, и я не разрежу, не разрублю. Он, если уж полюбит, не разлюбит, а я и полюблю, да разлюблю. Я скрою зависть. Буду улыбаться, я притворюсь, как будто я простак. Кому-то жить надо ошибаться, кому-то жить надо же не так. Насколько бы не внушал себе я это, твердя, судьба у каждого своя. И не забудьте, что есть мальчишка. И он добьется большего, чем я.